Запорожская таможня подвела итоги полугодия, отмечают рост макроэкономических показателей, говорят, что входят в десятку бюджета формирующих таможен. О том, чем могут похвастаться запорожские таможенники, далее в сюжете. Товарооборот за первое полугодие в зоне деятельности Запорожской таможни составил более 3 миллиардов долларов. Это почти на 30% больше аналогичного периода прошлого года. Из 2300 зарегистрированных юрлиц коммерческие операции осуществили 900. При увеличении физических объемов оформленных товаров на 24% стоимость налогооблагаемого импорта выросла на 28%. Такое положение на таможне считает идеальным. Поступления в размере полутора миллиардов гривен, которые перечислила Запорожская таможня в бюджет страны, на сегодняшний день составляют где-то в пределах 3% от общего перечисления, которые значит, поступили в бюджет от Государственной Таможенной службы Украины. В первом полугодии возбудили 6 криминальных дел по контрабанде и 217 административных за нарушение таможенных правил. Вынесено 79 решений о конфискации товаров, в том числе автомобилей, почти на 3 миллиона. Таможенники констатируют, два раза чаще стали скрывать истинную стоимость перемещаемых грузов. Последний случай буквально на днях возили оборудование из Бельгии. В документов зазначалась арте 73 тысячи евро. Проведеною перевіркою було встановлено, що фактично на мільйон гривень була занижена митна вартість. І в зв'язку з цим була порушена кримінальна справа і направлена за підслідністю до Служби безпеки України. Те, кто действует в рамках закона, пользуются электронным декларированием. С начала проекта оформили 50 виртуальных таможных деклараций. До конца года обещают создать полноценную программу электронной таможни. В дальнейшем собираются ввести еще одно новшество постаудит. Уверены, дополнительная проверка только стимулирует предприятие к легальной внешнеэкономической деятельности. Этим практически щенкам всего пять месяцев, а они уже на государственной службе. Скоро будут искать наркотики и взрывчатку в аэропорту и грузовом терминале, а пока проходят курс общей тренировки. На запорожской таможне это первые собаки. До этого услугами четвероногих пользовались в Бердянском порту, там и сейчас работает лабрадор. Службовые собаки являются диевым, это дуже корисная помічная инспектору митницы при здійсненні митного контролю. Вони використовуються при догляді транспортних засобів, вантажів, багажу та поштових відправлень з метою виявлення та припинення порушень, виявлення контрабанди, наркотичних засобів та вибухівки. Выбрали кокер спаниеля, старинную английскую охотничью породу. Считают, справятся лучше других. Говорят, уже в названии породы с частичкой спай – страсть к розыску. При рождении назвали Венерой и Валетом. Таможенники для удобства сократили до Вики и Рема. Уверены, не в последний раз. Собачки достаточно перспективные, что дает возможность э, надеяться, что они попрацюють на користь суспільства и припинять на одно правопорушение. Через три месяца щенков ждет спецкурс в кинологическом центре государственной таможенной службы. Будут развивать чутье на определенные виды наркотиков. Каждый год повышение квалификации. Работа собакам предстоит вредная. В 9 лет на пенсию.